Хотите работать в такси и ищете надежного партнера? Я рекомендую Эксперт Парк, ведь они разработали уникальную программу Эксперт Парк 2.0 с самыми выгодными условиями на рынке для сотрудничества с Яндекс.Такси и Яндекс.Доставкой. С ним ваша деятельность будет законной. Компания легально работает более 8 лет. Став парковым самозанятым в Эксперт Парк, вы получаете следующие преимущества. Комиссия на заказы всего 65 рублей в сутки. Автоматические выплаты без комиссии на карты любых банков, круглосуточная техподдержка и личный колл-центр. Бесплатно помогут получить разрешение и зарегистрироваться в реестре перевозчиков. Ну а если вы хотите попробовать себя в доставке, вы также можете связаться с техподдержкой парка и получить лучшие условия сотрудничества. Выберите свой формат работы и подключитесь к Эксперт Парк уже сегодня. Все контакты на экране и в описании. Работайте легально и зарабатывайте вместе с надежным партнером. Дорогие друзья, я вас всех приветствую на канале Молодой Таксист. Вы, наверное, уже забыли про меня, соскучились. Ну что, продолжаем мы работать в Яндекс.Такси. Я как работал, так и работаю, продолжаю. Небольшой такой перерыв был от съемок. Ну что, я сегодня уже работал весь день. Хотел записывать ролик, но что-то как-то все не получалось. Не было, так сказать, творческого порыва. Вот, сейчас мы едем на очередной заказик. Он будет по поселку, по Яблоновскому. Я вот как домой приехал на обед, так и кручусь тут. За сегодня отработал я уже 8 часов. Ну что, вот такой заказ на 282 рубля по наличке. Мужчина перевел 300. Говорит, как у вас приятно. Говорит, не зря у вас рейтинг 5.0. У вас, говорит, приятно, чисто, говорит, свежо в машине. Как-то так. Конечно, очень приятно получать комплименты за свой труд. Ну что, 4 минутки, 243 рубля. Все, друзья, полетели в город самостоятельно. Сейчас он меня будет по Яблоновке таскать. Вот она, первая заявочка по городу. С Ливаневского, вот маршрут на Мартон. Мартон. Как-то так. Ну что, поехали дальше. Пробовать зарабатывать деньги, потому что радар сдулся, и я вообще понятия не имею, какой коэффициент. Пришел мне все-таки заказ. Правда, с Октябрьской 181. Мой самый нелюбимый дом. Ненавижу. Там, потому что всегда негде встать, пассажир всегда долго выходит. Ну, как-то так. Поедем на улицу Табачную. Ну, поездка наша составит минут 7-8, плюс-минус так. Короче, катаем. С плюс 80 взял. Вообще шляпа. Для пятницы это прям ни о чем. И, если честно, касса у меня для пятницы тоже ни о чемная. У меня в прошлую пятницу вышло гораздо лучше. Камера на полосу. Так, ну что, 275 рублей. Минут 8 как раз таки плюс-минус ехали. Сгонял на Фестивальный с Рашпилевской на переулке Шунина. Копейки, просто стыд и позор. Пятница вечер, 269 рублей. Здесь кайфа нету, судя по тому, что нам рисует Яндекс. Поехал я в центр самостоятельно. О, время половина уже 12-го. Поэтому надо завязывать с этим делом гиблым. Ехать домой и начинать завтра, ну не прям с утра, но часиков с 10, с 11 надо будет начинать. О! Подписчик Олег. Олег, тебе привет. На заказе? Я тоже пока нет. Давай где-нибудь остановимся. Поехали! Ну что, ребята, потрещали немного с Олегом, с подписчиком моим, который вон там впереди едет на Черри, на Ризу 8. Значит, отработал я, ну, машина была заведена 11 часов, ну, где-то я, наверное, отработал 10,5. А по деньгам у меня сегодня получилось вот такая сумма, 7300, 26 заказов. Я недоволен сегодняшней пятницей, абсолютно сильно недоволен. Ну ничего, я думаю, суббота исправит наше положение. И мы доберемся до заветной цели десяточка. Завтра цель десяточка. Что, ребята, суббота, времени 17:43. Я решил совместить вчерашний видос с сегодняшним. Я сегодня работал уже, касса трешка. Отработал я за сегодня
где-то 5 часов плюс-минус. Мы продолжаем работать. Сегодня футбол, сегодня у нас жарко. Сегодня 31, во-первых, на улице, и во-вторых, будет жарко после футбола. Коэффициенты хорошие горели сегодня. Очень хорошие горели. Мы едем на заказ по месту. Заказ по месту. Так что как-то так. Сейчас будем вырываться в город. С Яблоновки привез на Красную 85. Так, следующий заказик у меня висит. Спасибо. Поедем на вторую линию нефтяников. Что-то там такое, короче. С кэфчиком 140 взял. На Красной начинается суета. Начинаются гуляния. Сегодня Краснодар, футбольный клуб Краснодар, имею в виду, стал чемпионом России. Вот, какая-то там лига. Я не особо слежу за футболом. Вернее, я вообще не слежу за футболом. Вот, просто как бы я в курсе этого, что Краснодар чемпион. И сегодня будут гуляния. Краснодар с Динамо играл. Вот как-то так. Сегодня будет КФ. Кстати, с КФом 140 я взял этот заказ, на который сейчас еду. А сейчас КФчик уже 0. Приехали туда, куда надо. Человеку было 17 минут, 422 рубля. Ушел с линии, так как не было КФа. А теперь он опять 150. Как-то так. Ну все, в принципе, город подразгорелся. На Галицком вот такая ситуация. Я бы ни за что туда не поехал. Заказ какой-то пытаться брать, ловить. Читаю пацанов в телеграм-чате, они, блин, прям специально туда едут на Галицкий, чтобы выцепить какой-то заказ сам с плюс 300. Ну, как бы такое себе. Не, ну может быть и прикольно, но типа в этой пробке всей стоять, ну, не прикольно. Так, на Володарского приехал, 16 минут, пятихаточка. Володарского. Давно я тут тоже не был. Заказ в цепочечку не упал, но кэфчик, кстати, меня уже радует. 220 показывает. Весь город более-менее горит. Так что ожидаем заказ. Я не знаю, даже, наверное, никуда не поеду. Просто здесь сейчас встану и буду ждать заказ. Ну что, дождался я рыбу своей мечты с кузнечной на Кавказскую 270 кэф. Я даже пацанов не успел дослушать. Поехали, забираем, отвозим и радуемся жизни. Итак, 8 минут, друзья. Пятихаточка. Привез на Кавказскую. И следующий заказ висит. Поедем на Думенко. Юбилейный. Откуда-то отсюда. С кэфом 260, по-моему. Не удалось довести девушку до ее подъезда, так как тут стоит вот какая-то машина. Ну что, 19 минут, 600 рублей практически, да? И мы задним ходом будем пятиться. А может быть, где-то даже развернемся. Поехали работать дальше. В центре КФ уже 340 я проезжал был. Здесь КФ соточка. Вот именно по этой причине с линии я сошел. Сейчас мы быстренько вернемся обратно. Тут 5 минут. 5 минут лучше потратить и взять заказ с КФом 340, чем сейчас тратить время на КФ с плюс 100. Так, ну что, на Старокубанскую приехали. Опять же 19 минут, 536 рублей. Парнишка вышел чуть-чуть раньше. Спасибо за поездку. Чуть-чуть не доехали. Вот там на светофоре он должен был выйти. КФчик плюс 300. Ждем заказ. Как-то так. Такая вот картина. Такая панорама. 280. Нормально. При том, что КФ просел резко. Ну там в центре, видимо, похлеще. Привез на железнодорожную. С коэффициентом, не помню каким, ну, за 300 рублей, короче, 9 минут. Как бы не знаю, уже каждый заказ не показываю. Более-менее такие крупные, жирные показываю для интереса. А остальное пропускаю. Поехали забирать. На Красной уже пробка огромная. Красноармейская тоже тянется еле-еле. Сейчас пришлось тоже немножко постоять. Все, полетели забирать пассажиров. А насчет пробок на Красной, чтобы вы понимали, вот тут что у нас ДПС с победой Краснодар, чтобы вы понимали, вот оно все. И это времени у нас 10:30. То есть вот это весь центр, как раз те улицы, где самый движ Париж. Все аж хотят немного прокатиться, там покрасоваться, так сказать. Так, друзья, привез 553 рубля, я на Алтайской. Блин, так неудобно как-то получилось. Люди такие спрашивают меня, типа, а на разведчиков, типа, сможете отвезти? Я такой говорю, ну, типа, меняйте точку.
Ну, там, сделайте ее как конечная, а алтайскую промежуточной. Вот, эти люди идут, кстати. И они что-то промолчали на это, такие говорят, типа, ну ладно, потом приедем, типа, по факту, что кого, что как. Или, говорит, мы другую закажем там машину, ну, как скажете. И я промолчал на это, блядь. И все, короче, и больше мы об этом не разговаривали. И вот людей привез, как бы, и все. Спасибо, до свидания. А мне по пути заказ в цепочку упал, вот этот, с соседнего дома. Сейчас мы поедем с вами с соседнего дома, как я уже сказал, на Красноармейскую. То есть, блин, ровно обраточка. Обожаю обраточки. А самый прикол в том, что это не только обраточка, это прям ровно туда, откуда я сейчас привез людей. Как это такое совпадение может быть? Я привез вон 8А, а сейчас забираю с 10А дома. Вон там где-то девчонки мои уже идут. Очередная пятихаточка. В чате Никсон написал. Никсон — это никнейм у человека из чата. О том, что на красную не суетесь. Смотрите, сколько сообщений. Я просто не успеваю это все читать. Бля, опять заказ. О, отлично. Плюс 290 с Красноармейки на Гагарина. Шикарно. Шикарно, шикарно. Короче, он там написал о том, что там вообще жесть. И вот он стоит. Я, конечно, не злорадствую. Вот, но в любом случае я тоже туда попаду. Рано или поздно заказ будет с жирным кэфом на красную. Вот такая обстановочка на Красноармейской. Тусовки, люди, клубы. Молодежи много. Кто-то грушу бьет, кто-то танцует. Тут не понимают, что делают. Один встал, другой боится объехать. Пятихатка. Я на Гагарина. Пока ехал КФ 300 видел, но сейчас на данный момент 150 здесь. А я что-то с кружком покатался, заказов не 330. было. Ну что, пятихаточка. Девушка пошла. А мы с вами поехали в город. Мне сейчас прилетал заказ. Я сейчас с линии не уходил в надежде, что в цепочку даст обратку. А он мне дает, короче, на БЖККайскую. Вот, ну, отсюда, откуда-то, на БЖККайскую 31, блядь, повезет с КФМ 70. Блядь, 16 раз мне за сегодня пришел тариф везет. 16 раз. Прикиньте, ребят, взял заказ на Амира 5 с Меги. Я офигевший, конечно. Вон, походу, мой чувак стоит. Так, ну что, с Меги-то тоже пятихаточка, друзья. 10 минут. Следующий заказ висит с кэфчиком уже слабеньким. 130, по-моему, я взял. Куда-то, блядь, на Рождественскую набережную, по-моему. Да. Знаете, почему я его взял? Блядь, еще в самый последний дом. Вот почему такая хрень происходит? Мне всегда Рождественская набережная приходит именно вот в этот дом. Вот в других домов там не бывает, да? Вот именно вот в этот дом мне всегда приходит. А этот заказ я случайно взял. Мы с мужиком просто болтали, и, короче, надо было поворачивать, надо было что-то короче, просто нажал принять и капец. Успешно слился с этого заказа. Взял другой заказ с гимназической на Ким. Тоже с кайфом 130. Осталось до 12, 6 минут. Я поэтому так спешу взять заказ какой-нибудь, чтобы в эти сутки как можно больше денег насчиталось. Ставки чуть подупали. 350 рублей за 8 минут. И летим дальше на следующий заказ. Вот этот заказ шикарный просто. Очень странно, ребята, я мониторил сейчас кэф всю дорогу. Кэф 0 был, там, потом 100, потом 30, потом 0. Я с линии ушел. Но сейчас подъезжаем, смотрю 170, выхожу на линию, и тут же летит вот этот заказ. Вообще шикарно. 20 минут в пути, 717 рублей. Ну, я посчитал как 700, короче, не стал с мелочью возиться. Как бы и девушке приятно. Вот, ну что, смена-то моя, по идее, закончилась, но я взял еще один заказик. Нет, смена не закончилась. 9 минут еще. Шикардос. Плюс 330 на красную 60. Не знаю, что там по пробке. Поехали зарабатывать дальше. Так, ну что, очередная пятихатка. 9 минут на красную 60. Не стал договариваться с пассажиром о том, что я не поворачивал по сюда, чтобы он вышел на гимназической. О, глюкнуло.
Не стал договариваться, в общем, потому что сейчас мы подвезем нашего подписчика, нашего дорогого участника чата, молодой таксист. Кстати, если вы еще не там, присоединяйтесь, ссылочка в закрепе. Вот, Вадим, где-то Вадим там сидит на красной, пивко попил, теперь его надо домой отвезти. Вот как-то так мы с ним тут договорились. О, пацаны отмечают победу. Что, ребята, времени 1:17, 5 минут 550 рублей, Яблоновка. Возвращаемся в город самостоятельно, так как я тут возле моста прям Спасибо за нахожусь. заказ. Кэф еще держится, прям еще долбит. Плюс 500 был, когда я отъезжал с пассажиром, уже 480 кэф был. Ну, прям не отпускает меня. Смена у меня уже закончилась, но кайф не отпускает, придется ехать еще работать. Так я и не дождался заказ на домой, еду самостоятельно. Времени у нас 2 часа ночи. Хотел добить кассу до определенной суммы, но не получилось, не фартануло. Вот, давайте подводим быстрые итоги, пока я еду вот за этим типом очень медленно. Как можно ехать 39-40, когда дорога вообще пустая? Так, ну что, за сегодня мы проехали 253 километра. Машина была заведена 11 часов 59 минут. Ну, то есть ровно 12 часов как бы полноценных отработал. По деньгам у нас вот так вот. Такие вот обстоятельства, такие вот дела. За сегодня у нас получилось до нулей 9300. Ну и после нулей 1500. Да, вот хотел как раз таки до двушки добить здесь, чтобы было четко, красиво, идеально. Сегодня машина работала у меня целый день на кондиционере, прям с самого начала. То есть весь вот этот пробег был на кондиционере. Вот, соответственно, полный бак газа, 1000 рублей, вычитаем. Итого получаем 9300 плюс 500, 9800. 9800 остается при нас, при кармане, на кармане. Вас, друзья, я благодарю за просмотр этого ролика. Я не знаю, насколько он получился крутым, информативным, прикольным, развлекательным, поучительным. Но спасибо большое. Завтра у нас воскресенье, вернее уже оно наступило сегодня, сейчас. В это воскресенье, 25 мая, я хочу помыть радиаторы на машине, хочу помыть двигатель. В общем, всем этим завтра займусь. Но это все будет завтра днем, поэтому не переключайтесь, подписывайтесь на канал. Я вам все покажу, в каком состоянии у меня радиаторы, двигатель. Ну что, всех обнял, всем до свидания, пока-пока, увидимся совсем скоро.